Итак, получилось такое портмоне. Это одна из самых распространенных моделей в интернете. В данном случае это моя интерпретация, то есть мое видение данного изделия. То есть я сделал здесь вырезы под карты, чтобы удобнее все это было доставать. Делать это не обязательно, но вот так вот я придумал. Сейчас проверю, как изделие в эксплуатации. Здесь, допустим, можно хранить СТС и также пенсионы, они одинакового размера, кстати, вот в этом кармашке. Специально сделал, чтобы почти полностью они сюда прятались, то есть был только вот видно вот этот краешек, чтобы за него можно было доставать документ. Я думаю, размер очень даже оптимальный. Вот этот кармашек можно использовать под банковскую карту, а можно под водительское удостоверение небольшого размера. Вот у меня есть водительское удостоверение, его можно спокойно сюда поместить. Рассчитал расположение вот этого кармашка таким образом, чтобы карта, ну или водительское удостоверение не перекрывало вот этот вырез, чтобы можно было вот эти документы легко доставать. Можно было кармашек расположить еще чуть пониже, но здесь тогда нарушается симметрия и выглядит это не совсем красиво. Здесь также карманы можно использовать под карты, я думаю, понятно. Помещаются они сюда без проблем. Здесь большой запас. Можно запихать, в принципе, и по две карты. Но я стараюсь сейчас в последнее время так не делать, хотя здесь с этим проблем нет. То есть залазит вполне нормально. Также в это портмоне можно положить паспорт. Причем, скорее всего, даже в обложке, в не толстый он сюда поместится. То есть можно было размер этого портмоне, в принципе, сделать поменьше. Поменьше, ну, я думаю, миллиметров на 8 в высоту. Но, опять же, эти 8 миллиметров я не уверен, что особо сыграет роль в данном случае. Ну и сюда можно поместить еще что-нибудь, другой паспорт или еще какой-либо документ. И при этом все это спокойно будет закрываться. Здесь я использовал кожу толщиной 1,2 мм. Вполне нормально здесь подойдет кожа толщиной и 1,5 мм. То есть можно кожу брать толще. Все так же, по идее, должно закрываться без проблем. Торцы я здесь обработал просто средством токаноли. То есть я срезал ножом, слегка прошел наждачной бумагой и токаноли затер. Проблем здесь вообще не вижу. Это кожа растительного дубления. И она затерлась довольно-таки быстро. Я не старался прям затереть в зеркало там или еще как-то. Просто не вижу в этом смысл. Оно и так, то есть изделие с такими краями выглядит красиво. Ну, в общем, как так. По размерам, по габаритам считаю очень оптимально. Размеры рассчитал очень хорошо. Можно ли сделать лучше? Скорее всего, да. То есть, возможно, но такими размерами здесь пользоваться, скажу, что очень-очень-очень и очень удобно. Вот как так. В общем, выкройка на этот портмоне будет в описании под видео. Она в свободном доступе, то есть бесплатная, можете скачивать ее. Также размещу по стандарту в описании под видео ссылки на инструмент. Заказал себе вот такие вот сликеры. Они идут комплектом. Стоимость что-то 7 долларов или 6 или 7. Уже не помню. В общем, скажу, что сликер на самом деле очень крутой. Он сделан из эбенового дерева. И вот я долгое время пользовался именно вот таким. У меня еще плюс таких два валяется вот из дерева. Мне он долгое время устраивал, то есть в плане там заглаживания, все нормально, он работает. Но возникали проблемы, что здесь есть между волокнами некоторые промежутки, и он иногда, вот этот сликер, работает как наждак. То есть он кожу может задирать. В какой-то момент времени он мне уже перестал устраивать по своему функционалу, то есть все равно недостаточно. То есть я уперся в инструмент и уже заказал вот такой сликер с такого дерева. И скажу, что он реально оправдывает, ну, себя полностью. Плюс у него еще здесь сама форма сделана таким образом, что здесь, допустим, сликер он как-то более прямой, что ли, а здесь есть загибы. И, допустим, легко можно заглаживать с помощью этого сликера кожу, допустим, так же, как токаноль я наносил. То есть не используя, например, специального стекла. То есть можно этим сликером спокойно затирать обратную сторону кожи. В общем, вещь хорошая, оставлю ссылку обязательно на этот комплект. Можно не обязательно по ссылке покупать, можете найти, может быть, дешевле варианты. Я, когда выбираю какой-либо товар, я смотрю на доставку, насколько она быстрая, насколько менее проблемный продавец, то есть высылает более качественный. Бывает, цена у меня может, допустим, на 50 центов дороже. А бывает, я выбираю и самые дешевые, кстати, варианты. В общем, также купил вот такой вот кризер. Ну, видно было, что я им работал. Размерность у меня идет 1,5 мм, то есть отступ вот этой канавки от края изделия будет 1,5 мм. В общем, в работе он мне понравился.
одна проблема, что необходимо тренироваться им работать, потому что если где-то крейзер с края соскочит или наоборот залезет дальше, то остается канавка, которую потом ничем не убрать. Поэтому прежде чем на этом портмоне что-либо делать, я потренировался на коже, соответственно, также поработал с температурой. То есть я не знаю, до какой температуры точно его нагревать, но я просто опытным путем приблизительно время высчитывал, там 10-15 секунд нагрева, и уже работал при определенном нагреве, смотрел, как кожа себя ведет. В общем, я думаю, смысл понятен. Изначально хотел брать Вута, но он подороже, причем существенно. Но, честно скажу, вот этим поработав, я визуально смотрю на них и не особо разницы вижу, поэтому я не знаю, есть ли смысл покупать более дорогой, пока сказать не могу. Были вопросы, кстати, вот по такому крейзеру у меня вот регулируемый. Скажу так, они сопоставимы между собой. Вот этим, возможно, чуть-чуть удобнее работать, потому что здесь фиксированный размер, и вот эта площадка больше, то есть можно и с этой стороны прогонять, и с этой стороны прогонять, то есть это очень важно, кстати. Здесь с этим небольшая проблема, потому что с этой стороны канавку оставить тяжело. Но вот у этого инструмента плюс в том, что здесь можно регулировать эту отступ, если, допустим, надо какую-нибудь прямую линию провести на расстоянии от края там 4 мм, то здесь это сделать можно. На этом крейзере у меня ширина рабочей кромки вот это составляет 0,5 мм. Ну, вот я взял именно такую размерность, в принципе меня устраивает. Результат они оставляют похожий. То есть если я сделаю канавку этим крейзером или вот этим, то человек их скорее всего не отличит, они будут очень похожи. По вот этому кромкорезу я уже видео снимал, делал видео там по скидкам на AliExpress. У меня вот этот кромкорез, он номер 4, то есть зазор там идет 0,6-0,7 мм. Скажу так, мне вот этот кромкорез именно заточкой своей очень устраивает. Не в смысле прям остротой, а как он выполнен. Ну, соответственно, острота будет зависеть от того, как его обслуживать. Я его правлю на куске кожи с пастой Гуи, и в принципе после правки он снимает кромку как бритва. Также заказал вот такие вот иглы John James, это английская фирма, но они, кстати, производятся в Китае. Но я думаю, понимают многие, что сейчас многие товары производятся в Китае просто по лицензии, допустим, той же Германии, Англии, США, ну и так далее. В общем, взял я конкретно 25 игл, чтобы побольше, чтобы сильно не заморачиваться. Мне часто в комментариях в последнее время стали писать, что почему я использую иголки, которые я перетачиваю из простых швейных. Просто сейчас объясню. Мне гораздо проще было их переточить, то есть вот эти иголки, потратить минут 10 и пользоваться ими потом месяцев 5-6 и не заморачиваться. То есть, ну реально они стоят копейки, то есть пачка иголок стоит там 50 рублей, этих иголок там штук 15-20, и за 50 рублей там наточить их себе вот столько вот количества и не заморачиваться для меня было проще. Но ради интереса, под давлением зрителей, за что я хочу сказать большое спасибо подписчикам и зрителям, я все-таки эти иглы купил. И, честно скажу, я удивился даже не тому, что они такие дорогие. Они на самом деле, если пересчитать в цену иголки, то иголка обходится где-то в рублей 20-30, ну, в зависимости от стоимости доставки там и прочее. В общем, у меня конкретная иголка одна обошлась 24 рубля. Здесь их 25 штук. Я думаю, посчитать можно. Так вот, меня удивило именно то, что эти иголки действительно удобные. В чем преимущество? Во-первых, в длине. Изначально я думал, что чем длиннее игла, тем неудобнее шить. Но это было связано с тем, что длинные иглы у меня были толще. Поэтому и было неудобно шить, просто потому что они в отверстиях хуже проходили. А здесь иголки довольно-таки длинные. При этом они тонкие. Ушко большое, то есть мне не надо теперь с ниткой мучиться, ее как-то делать площадь, чтобы она хорошо в ушко зашла. И плюс заточка здесь иглы, она все равно остается острая, но она не настолько острая, как швейная игла. То есть ей уколоться можно, если прям сильно ткнуть, но она при этом затуплена. То есть я, допустим, иголки свои тупил прям до шарика, чтобы они кругленькие были. И это, кстати, ошибка моя была. Просто потому, что таким образом затупленные иглы все равно тяжело проходили в отверстие. Вот эти иголки, они затуплены, просто так в кожу и в нитку не втыкаются, но при этом в отверстие заходит гораздо удобнее. Поэтому скажу, что эти иглы просто супер, мне очень понравились, я рекомендую, ссылку на них также оставлю. Они продают, есть варианты по 4 иглы, есть по 25. Ну, скажу так, они не дешевые, опять же, по сравнению с инструментом и с другими расходами, которые я осуществляю, для меня это в принципе копейки.
Также заказал вот такие шпательки. Они идут комплектом. Здесь 3 размера на 40, 30 и 20 миллиметров. И скажу, что им работать удобно. Они довольно-таки жесткие. В принципе, можно носить им и клей, и токаноль, ну и разные средства. То есть реально вещь удобная. Стоит не сильно дорого, вообще я бы сказал копейки. Я использовал вот такой шпателек для нанесения того же токаноля и для других средств. Мне в принципе тоже удобно было. И я им, скорее всего, буду продолжать работать, то есть чередовать. Но я скажу, вот эти вещи стоят моих потраченных денег, причем очень небольших. Ну, в общем, ссылку на эти шпательки тоже оставлю. Все это на Алиэкспресс покупал. На этом все. Всем спасибо за просмотр, за внимание. До следующего видео и до свидания.